Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня мои маленькие друзья прочтут мои стихотворения о волшебстве. Тема «Феи и волшебники». Здесь прочтем о волшебстве, что со сказкою в родстве. Пусть прекрасные мгновенья вам подарят настроение. Я маленькая фея, всегда я всех жалею и помогать пытаюсь их всех волшебных сил. Я крылышки имею, их цвет, как у шалфея. Летать легко стараюсь, как шмель меня учил. Вот радостно вздохнула и быстро упорхнула к пруду, где водный праздник, а к ночи фейерверк. С лягушкой вглубь нырнула, но нет, не утонула, а вместе со стрекозами слетела снова вверх. Мне кажется, что большинство с рождения верит в волшебство. А как же жить иначе? Оно приносит радость, смех. Мечтать о чудесах не грех, от боли в нем не плачут. Вон, посмотрите за окном, на небе чистым голубом, как рыба и стайкой птицы. Представьте небо, океан, а вы бесстрашный капитан заморских экспедиций, волшебной палочкой взмахнув и солнце лучик зачерпнув. Скажите заклинание, и мир покажется добрей, красивей, ярче и милей, лишь было бы желание. Забрел волшебник как-то в лес, осенний и дождливый. Решил улучшить днем процесс, чтоб стало все красивей. Волшебной палочкой взмахнул, в лесу все зазвучало. Потом нечаянно чихнул, и все как прежде стало. Осенний мир был голый сер, на небе злые тучи. Не получилось светлых дел, хоть волшебство могуче. «Ты подлечись сначала, маг», — сказала белка нервно. «Ведь ты чихнул не просто так, болеть, поверь мне, скверно». И сразу пык себе в дупло, хвостом задевши ветку. А маг вернулся в дом, в тепло, и проглотил таблетку. Лечился целых 8 дней, и вот шагает с песней. Он все же сделал мир светлей, что стал еще чудесней. По лесу летают волшебные эльфы, за ними порхают звенящие шлейфы. Те шлейфы из бабочек, пчелок и осок, и маленьких тонких прозрачных стрекозок. Прекрасные эльфы, волшебники леса, играют на флейтах чудесные пьесы, а ночью им вторят сверчки и музыканты. Они в своих фраках весьма импозантны. Все эльфы на ветках сидят, отдыхают, и музыка леса их слух ублажает. К утру каждый эльф спит в своем гамаке под елью пушистой от всех вдалеке. Танцует эльф под небом звездным, с луною песенку поет и с видом чуточку серьезным на танец всех друзей зовет. На зов несутся дружно крошки, воздушные, как мотыльки, и, мягко хлопая в ладошки, роняют на землю лепестки. Под пенье закрывают глазки лесные птицы и зверьки, и в унисон добру и ласки в траве мигают огоньки. Весь лес под звуки замолкает, туман клубится по земле, и тихо озеро вздыхает, где рыба плещется во сне. И крыльев легкое порханье, и изумрудный цвет плащей полны волшебным обаянием, дыханием сказочных ночей. Быть хочу, как Гарри Поттер или даже Питер Пен, чтобы в жизнь мою ворвались сотни ярких перемен, и со мной происходили днем и ночью чудеса, чтоб без крыльев, но как птица мог подняться в небеса, свой создать волшебный остров, пригласить туда друзей, без злодеев и драконов, без капризных королей, чтоб порхали в небе эльфы, словно крошки огоньки, а большие крокодилы не лежали у реки, чтоб струились водопады с чистой питьевой водой,
а крылатые пегасы дружно шли на водопой. Хищник, чтобы не водился, всем спокойно было жить. Ну а если кто-то умер, то смогли бы оживить. Мы б катались на дельфинах и на белых облаках, танцевали бы ламбаду на огромнейших цветах. Что ни день, то представление, что ни ночь, то фейерверк. В чудесах так жизнь прекрасна. Жаль, что детство не навек. В далеком сказочном лесу жила малышка-фея. Вкушала с листиков росу, с любовью, чуть робея. Была легка, как лепесток, улыбкой день встречала, порхала с ветки на цветок, в лесу всем помогала. Певуньей звонкой была, приветлива, учтива, да просто для других жила в лесу неторопливо. Три очень милых феечки сидели на скамеечке, как маленькие девочки болтали ни о чем. Носами дружно шмыгали, потом ногами дрыгали, затем на землю прыгали, и все им нипочем. Три очень милых феечки под самой той скамеечкой нашли мешок копеечек, решили поменять на йены и на рублики, на доллары, на тугрики, купить конфеток, бубликов и на юга слетать. Три очень милых феечки потратили копеечки, сидят и лущат семечки, вздыхают о былом. Ну что раскисли, девочки, вы сказочные феечки, сойдите со скамеечки, займитесь волшебством. До свидания, до новых встреч!